Всем здравствуйте! Сегодня рассмотрим график вспышечной активности Солнца, ну и посмотрим графики магнитных бурь. Там довольно-таки мощные события происходят. Ну, как говорится, обо всем по порядочку. Давайте начнем обзор с графика вспышечной активности Солнца. Здесь тоже довольно-таки интересные события происходят. Вот 13 марта на Солнце произошло 4 вспышки класса С и выше. А вот 14 марта, прям с самого начала дня, можно сказать, в первой половине дня уже произошло 6 вспышек класса С и выше. Одна из них, посмотрите, класса М. Ну и, конечно же, вот эти вспышки вниз, как мы их с вами называем, продолжают присутствовать на этом графике. Они происходят в одно и то же время, 8 часов утра по московскому времени, 13 и 14 марта мы их можем наблюдать. Ну и вот эта красная кривая, согласитесь, функционирует довольно-таки высоко, вплотную приближаясь к классу С. Ну и давайте перейдем на график магнитных бурь за последние 3 дня. Это город Москва, время тоже московское. Ну и посмотрите, что тут происходит. 13 марта, вот, можно сказать, во второй половине дня, после 12:00, я вот перечислю. CAR-индекс 4, магнитосфера возбужденная. Далее CAR-индекс 6 сразу, средняя буря. Далее чуть послабее CAR-индекс 5, слабая буря. И в самом конце дня 13 марта снова стоит красный столбище, можно так сказать. CAR-индекс 6, средняя буря. И 14 марта, прям с самого начала дня, 2 красных столбища. Тоже CAR-индекс 6. Средняя буря, да, вот такие вот интересные события мы с вами наблюдаем. Ну а далее уже посмотрите все так поспокойнее. Ну посмотрим, как будут дела обстоять далее. Надеюсь, что далее магнитных бурь не будет. Можно сказать, что накрыло довольно-таки мощно. Ну и давайте перейдем еще на один график магнитных бурь. Это уже город Мурманск. Время мировое, ну и здесь, как всегда, все помощнее в Мурманске. Тоже посмотрите, со второй половины дня, 13 марта, CAR-индекс 4, слабая буря. Далее сразу CAR-индекс 7, сильная буря. Далее чуть слабее, CAR-индекс 6, тоже сильная буря. 21:00, еще чуть послабее, CAR-индекс 5, умеренная буря. И в самом конце дня, 13 марта, снова посмотрите, красный столб, мощный просто, сильнейшая магнитная буря, CAR-индекс 7. И 14 марта, прям с самого начала дня, тоже посмотрите, красный столб и CAR-индекс 7. Тоже сильная буря, ну а далее так резко идет на снижение и уже все поспокойнее. Я тоже посмотрел в своем регионе, у нас тоже были довольно-таки сильные магнитные бури. CAR-индекс 6 у нас такое бывает крайне редко. Ну, я вам могу так сказать, я почувствовал, но не так, как я чувствовал их ранее. То есть у меня чуть-чуть сжимает виски, ну а так все нормально. Пью побольше водички, отдыхаю. Ну, на природе у нас не погуляешь, идут сильные дожди, а так можно было прогуляться и было бы все отлично. Так что посмотрите, что у вас в регионе происходит. Возможно, где-то бури помощнее, возможно, где-то их вообще нету. Надеюсь, что далее магнитных бурь не будет. Всем вам огромная благодарность за просмотр этого видеоролика.